Через земельні торгі, за основу яких береться нормативна грошова оцінка земельної ділянки, яка повинна бути затверджуватися районною радою, але в е нас відсутня районна рада, тому це не, не може здійснюватися, тому що немає районної ради. Виходячи з цього, депутати міської ради звертаються з проханням. Надати згоду міському голові підписати розрахунки за оброблення сількос до моменту набуття чинності закону 43-55 Верховній Ради. Ви знаєте, вже це обговорювали. Деякий час цей законопроект Верховній Ради лежить і досі не розглянувся. А нам треба поповнити бюджет, земля повинна оброблятися, а не заростати бурянами. Бюджет повинен поповнюватися Таких ми потребуємо. Тому я прошу усіх депутатів підтримати таке зведення. Які землі? Що ми держаємо? Які землі? Які землі? Замежані, які землі? Сільхоз призначення? Державне.

я за него и больше получу... двух минут постараюсь. Уважаемые присутствующие депутаты и все присутствующие, мы сегодня были очевидцами тех событий, которые произошли, я хочу высказать свое негодование или нет, как еще можно сказать, по поводу того, что произошло. Если те организаторы тех акций, которые проводились, я не буду отдавать им оценки. Они сами знают, что делать. Вот. Я попрошу, чтобы меня слышали, пожалуйста. Они сами знают, что делать. Но попасться по тому месту, где памятный знак у нас стоит, и то место, где мы выращивали траву и люди, которые это сделали, уже некоторые из них нет живых, инвалиды. Это, это страшное неуважение к ним. Когда я сделал замечание этим людям, ребята, ну не надо ходить по газонам, нам очень сложно их выращивать. Вот. Это дело было проигнорировано. Они сказали, что мы будем ходить аккуратно. Но я никто не видел, что кто-то пролетел, вас не научился летать. Вот. Поэтому меня тогда вот -то пытался научить. Вот. Поэтому это самое. Я это... сожалею, что те организаторы этой акции, да. или как она там называется, уже ушли из зала. Да а есть один А, один, один, один. один есть, да. Ну, я тут надеюсь, что Востоковников это все дело компенсирует, посадит траву или польет ее, не знаю, а -а -а. как это будет. Ну, вообще, я хочу еще сказать, что в, в других странах, где произошла такая трагедия, Люди более как-то уважительно относятся к своим героям. Ну, скажем, в Японии то, что произошло, вы знаете, в последние события, они в роли, в роли национальных героев. Но мы не претендуем на геройские, вы тут кричали в зале, героям слава. Мы на геройские как бы это не претендуем, но хотя бы на уважение к этим людям, которых, э, в общем-то, многие из них уже нет в живых. Вот там написали, сколько нет в живых. что будем в этом году еще, может быть, и в этом, не прошлого года дописывать. Поэтому, ну, хотелось бы немножко больше уважения. <связать> <связать> Пожалуйста, да. Это что касалось этого. И еще тут в зале мне буквально еще одну минуту. Я мне просто не могу не сказать этого, что происходит. Значит, э -э в зале мы слышим там возмущение, вот эти вот, что ездят там люди, возмущаются, там колотят народ. Ну, по-другому не могу не сказать? -то. Почему колотят? Потому что, ну, я как бывший дорожник, хочу вас проинформировать. Значит, в, -э -э на большие тарифы виноват Цемедан. Ну, уже виноват, не знаю. Но мне кажется, что, скорее всего, Цемедан на тарифы влияния никакого не имеет. Вот. Э -э я думаю, что все-таки они формируются в другом месте. Но, но, что происходит дальше? Значит, э -э вода плохая, виноват Цемедан. Вот. Но я как бы дорожник дороже, хочу вам сказать, что когда-то... Э -э Дорога где-то там наверху решила. Ну, сейчас вы меня улыбаетесь, поддержите. да, Дорога наверху решила, там сбросить с себя все ненужное. И нужно оказался жилой фон, э, отопление, ну все, что там когда-то было на ГЧ обслуживал. Вот они решили с себя сбросить, в том числе и воду. Вот. У Леди Григоровича и предыдущей власти была возможность взять на баланс воду. Они что-то ее не взяли. Сейчас они активно критикуют, почему у нас плохая вода. Я вам скажу, почему плохая вода, и нужно очистные сооружения. Ну, я не думаю, я не пытаюсь. Очистные сооружения, я насколько я понимаю, это писикаки, которые, извините, что я прямо говорю, которые выходят там где-то. Вот, это делают это очистные заборы. Они у нас успешно функционируют, зачем они нам нужны, эти очистные? Есть предложение нам собраться еще раз, отдельно поговорить по всем этим вопросам. Давайте сейчас. Часа, полтора. Нет, я... Я сейчас позже выйду, у меня есть свои соображения там. Вадим, что, самым я самым? просто хочу проинформировать. Если у людей была возможность взять на баланс вот это, это дело... Не я, не я сейчас...